Такое, что вы ведете за запись, молчат. Uh -huh. Спросите их, это Роза Чудновского. молчит, значит да. зачем на эти вещи делаете? Пусть у каждого человека есть э, свой, э, свое право выбора. А сегодня после выбора подошла, вот, и людей там тоже говорила. Ни в коем случае выбирайте только то, что вы считаете Шпатинул. нужным. Uh -huh. Но Чудновский, это не наш. Вот. Он за э, регионалом. Ему здесь делать, а это делать нечего. Знаете, свои представители. Вот за них и голосуйте. Угу. Есть Марченко, есть Зазуля, есть Брежнев. Вот. Других нам не нужно. А ты подошла сюда, в колонке, стоят списком. Ну, я подошла, вот говорю, давайте с кем мы подойдем. Ну, одна пришла, вот, брать. Я говорю, давайте сейчас подойдем. И тут и вы подошли, выхватили списки. Молодцы. Спасибо. А они вчера тоже что да, вы заметили? Я вчера заделил. я не видела. Вчера я не видела. Я видела дня 4-5 тому назад. Ах. Были записывали, они паспорта записывают. Ах. И угу. в седьмой школе там есть э, кабинет, магазин для... Ветеранов, Ветеранов. войны, да? Да, для ветеранов войны. Дети води. войны? Дети войны. Там очередина была страшная. Я подошла, говорю, а ты что, перед выбором что-то даром дают? Uh -huh. Они говорят, да нет, записывайся, по 100 гривен будут давать. Тут мы записываемся, uh -huh. а где скорая помощь, там uh -huh. будут, будут Буд, давать, буду давать по 100 гривен. Uh -huh. Я говорю, боже, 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 какие же продажные. Что ж на протяжении пяти лет не помогали людям, а только перед выборами. Нет, я еще говорю, еще так я за прыгаю. кого, за Чудновского? Они, а да. Угу. Это все чудновские организовывает. Спасибо большое. В а квартирах еще угу. ходили. Даже проговорили, что дайте свой паспорт, мы запишем, и после выбора будем давать по тысяче гривен. Даже по тысяче? По тысяче гривен. Это моя соседка. Она говорит, извините, если надо, я проголосую за него. Никаких тысяч мне ваших не нужно. Угу. Ну, конечно, мы же поняли, что вначале, конечно, мы хотели за него голосовать. А когда же прочитали, узнали, кто он такой, mm -hmm. до свидания. Вам здесь Спасибо делать нечего. Спасибо большое за вашу